ты нас снимал? 0-9. Я судил, видишь, я когда не буду это самое поснимаю. 1-9 переход. Давай, давай. Здрасте. Умница. Опа! Класс. Тут еще люди стоят как. Туда-сюда вообще непонятно. 0-1. Та-дам! Давай, нет никого. Да. Я не понимаю. 5-5, подожди. А кто нас судит? Сейчас, подожди, Саша. Ой, своим матом идет. Что, Варь, пойдем? Нападать хочешь? Нет, просто. Он надо защищаться. Потусить! Я не Наташа, меня же потусить. Не лезу. Я. 3-0. Та-дам! Контрольный мяч. Можно я подпишу? Еще, давай, можно, давай. Здесь счет потом. Подачу, да. 6-7, подача. Та-дам! Не можешь говорить слова? Переход 1-4. Все надо. 1-4, да? Получится, футболист. Палочка, не пляж. Та-дам! Партия. Пошел на него. Леша, засвидетельствуй. Да. Лёх, какой счет? 15-11. Угу.